В этом видео вас ждет 5 сумасшедших локаций Кракова, от смешных и красивых до мерзких и страшных. И я не приукрашиваю. Где мы, куда мы попали, что это вообще, я в шоке. Готовьтесь испытать разные эмоции и приятного вам просмотра. Первое, что меня удивило в Кракове, это смотровая площадка в виде воздушного шара. Как вам такое? Часто ли встречали? Я лично нет. За один полет шар может поднять до 30 человек на высоту 150 метров, включая детей от 4 лет, людей с ограниченными возможностями и пожилых людей. Инсталляция правда уникальна. Это первая такая воздушная смотровая площадка в Польше и одна из немногих в мире. Стоит 10-минутное удовольствие, конечно же, немало. Обычный билет с понедельника по четверг обойдется вам в 79 злотых, а в остальные праздничные дни 99 злотых. Купить билет можно только на месте, бронировать нельзя за счет того, что полет напрямую зависит от погодных условий. Но никакого другого способа посмотреть на Краков с высоты птичьего полета у вас нет, поэтому разок слетать таки можно. Интересно, что кроме туристической цели, шар также выполняет функцию исследования загрязненности воздуха, что для Кракова есть в принципе больной темой. Мы решили не подниматься на шаре, чтобы сэкономить деньги для других интересных мест, и сразу вспомнилось, как мы поднимались на шаре, летали на шаре в Болгарии. Это был такой первый опыт, который особенно запомнился, и тогда в небе Андрей сделал мне предложение. Если, кстати, не видели это видео, то можете посмотреть, ссылку я оставила в описании. Оно вышло очень атмосферным. Следующее небанальное место в нашем списке – это Музей современного искусства. Понимаю, если слово «музей» для вас уже звучит скучно, но поверьте, это место точно таким не назовешь. Весь музей нереально насыщенный на уникальные экспозиции, я же собрала для вас свой личный топ самых странных, но притягивающих локаций и вещей. 5 место разделяет, пожалуй, вот эта прекрасная девушка и островок из частей тела. 4 дадим яркой розовой картине, потому что красиво. 3 заслуженно занимает жуткая больничка. 2 место уходит в комнате, которая меня сразу привлекла, но потом стала противной. Диван, накрытый пленкой, голый мужчина, что-то вещающий на видео. Депрессивные атрибуты, фото и надписи на стенах. Ну а 1 место почетно возглавляет темная комната с пугающими звуками и огромной картиной, где, между прочим, можно полежать, изучая каждую деталь арт-объекта. Пишите в комментариях, какие эмоции вызывают инсталляции и какой видите в них смысл. У меня лично чувства смешались. Что-то между тревогой, отвращением и любопытством. Как вы поняли, суть музея в том, чтобы продвигать искусство последних 20 лет и чтобы, в принципе, искусство показать по-новому в таком вот нестандартном виде. Сам музей открылся в 2011 году, а инвестиции в него вложили больше 70 миллионов злотых. Музей работает каждый день, кроме понедельника. Обычно билет стоит 20 злотых, но не спешите его покупать. Сначала посмотрите все варианты билетов и проверьте, подходите ли вы под какой-то льготный вариант. Например, для беженцев из Украины вход бесплатный, а для остальных украинцев всего лишь 2 злотых. Вашему вниманию, каляка-маляка. Каляка-маляка продолжается. Необычно, непривычно, странно и пугающе. В любом случае это место вызывает эмоции, поэтому советую вам сюда прийти. А мы идем дальше. Есть одно место в Кракове, в которое я никому не советую идти, но не сказать о нем не могу. Это аллея потерянных душ. Первый в Польше интерактивный дом страха с элементами квест-комнат. Короче, мы оттуда ушли, потому что там ужасно воняло мочой, летали мухи и ходили странные люди, потому что там находился магазин всякого курева. Ну да ладно, продолжаем, лирическое отступление закончено. Страх, тьма, неопределенность, борьба за выживание, психологическое насилие и даже боль ждут вас в этом кошмарном месте. В аллее потерянных душ есть несколько версий шоу. От самой легкой и веселой до супер ужасной и, я бы сказала, рисковой, где вас могут таскать, бить и рвать вашу одежду. Так себе описание, правда?
За страх и боль вам нужно будет заплатить от 49 до 85 злотых, в зависимости от выбранной версии. Все представление происходит в полной темноте, с живыми актерами и заданиями. Пишите в комментариях, любите ли вы такое времяпровождение. Я вот вообще нет. Для меня это жуткий стресс и никакой радости. Я только один раз была в комнате страха, в Бердянске, и мне этого хватило. Ой, меня все трусит. Что вам точно могу посоветовать, это посмотреть сайт компании, а точнее видео с людьми, которые участвовали в шоу. И страшно, и смешно. Время снять стресс после прошлого места и даже больше поностальгировать в музее видеоигр. Музей видеоигр — это настоящая машина времени 80-е и 90-е годы прошлого столетия. Здесь можно не только увидеть больше 150 ретро-автоматов с аркадными видеоиграми, но и поиграть в них без каких-либо ограничений. Цены на билеты стартуют от 45 злотых. В музей можно пойти на час, два или на столько, сколько хочешь. Обалдеть! Где мы, куда мы попали? Что это вообще? Я в шоке! Я не была в таком месте никогда. И сейчас, побывав, у меня мозг взрывается, сколько тут всего есть. Тут где-то 5 таких залов, и просто каждый автомат — это разная игра. В целом, наше времяпровождение в музее видеоигр прошло 3 стадии. Первая — это тупёж и попытки во всем разобраться. One hour later. Мы пытались. Вторая — шок, смех и азарт. И третье — сосредоточенность и усталость от шума и насыщенности этого места. И напоследок мы оставили для вас просто усладу для глаз очень красивое место Кракова – ботанический сад Ягеллонского университета. Сам университет мы вам показывали в видео про старый город, а сегодня прогуляемся по его ботаническому саду. Что могу сказать? Я в восторге от этого места, и все остальные ботанические сады, пальмовые домики в других городах Польши просто отдыхают и не сравнятся с краковским ботаническим садом, который очень большой, красивый. Здесь большая именно сама территория, то есть тут есть типа пальмовые домики и такие гринхаусы, как это правильно переводится, теплицы. Вот. Но сегодня понедельник, поэтому они закрыты. Я немножко сначала расстроилась, потом оказалось, что они занимают очень малую часть всего ботанического сада, всей территории, поэтому это не страшно. И самая ценность этого места — это, собственно, территория. Здесь очень много красивых цветов, деревьев и при этом очень классные запахи. Кроме того, здесь есть несколько таких вот прудиков, что добавляет уюта и, в принципе, вообще ощущение природы, близости к природе здесь просто сразу чувствуется, здесь очень уютно. Несмотря на то, что слышно, как ездят машины, здесь все равно классно. Стоит отметить, что это самый старый ботанический сад Польши, и каждый год его посещают тысячи людей. Это то место, которое я вам 100% советую посетить в Кракове, чтобы просто отдохнуть от стресса и перезарядиться энергией. В этом видео мы посетили с вами 5 самых ярких мест Кракова: воздушный шар, ботанический сад, музей современного искусства, музей видеоигр и аллея потерянных душ. Ставьте лайк, если вам было интересно, и поделитесь, какое место вы поставили на первое место в нашем топе. Я лично за ботанический сад. А мы увидимся с вами совсем скоро в следующем видео. Пока!